В Германии он плохо и с водой, и с топливом плохо, люди мерзнут, на всем экономят. Ну, у нас пока еще, как говорится, на воде, на электричестве не экономим. Вот зелененький, это наш туалет. Коммуникации везде, а у нас вот такая коммуникация. Центральный район, и вот такие дела у нас творятся тут. С фонариком вечером, вот так потихонечку, дверь вот так приподнимаем, открываем, потом заходим, опять приподнимаем, закрываем ее. Пришлось печку выбрасывать, чтобы второе спальное место поставить. Обогреваемся теперь вот обогревателем. Летом, как говорится, можно на улице ополоснуться. Вот у нас в огородах были сделаны летние эти душ. Зимой муниципальные бани все позакрыли, но кто где может, тот там и моется. Вот состав идет, и барак двигается. То есть он скрипит, он щелкает. Наверное, как развалится, может быть, тогда про нас вспомнят наши руководящие. Какая бы политика там ни была, а в России все равно лучше. Да, тяжело, а где легко? Везде тяжело.